Вода огонь в себе таит, как ангелы чертей, и жизнь большая состоит из маленьких смертей. Снедает дух, пирует плод, слепы поводыри, и бьется запертый Господь у каждого внутри. Дай мне знак, если я заступлю за черту, удержи, если я поверну не туда. Так легко оступиться в свою пустоту, из которой уже ни за что никогда. Я давно не живу, избываю вину, по ночам просыпаюсь в холодном поту. Помоги мне подняться в твою глубину, разреши опуститься в твою высоту. Эти страхи пройдут, как другие прошли, эти звезды сгорят, ни о ком не скорбя, словно странник, добредший до края земли, загляну в пустоту и увижу. Декабрь переживем, а следом январь, а там, глядишь, зима сыграет в ящик вскоре. Бывает злее боль, бывает горше горе. Господь, Он любит нас, как всю живую тварь. Вот камушек лежит, но он не мертв, а жив. Вот дерево стоит, и в нем душа живая. А если мнится мне, что окаменеваю, то это от тоски и от вселенской лжи. Что делать? На земле сегодняшний не рай, прошедшее мертво, грядущее жестоко. Я подставляю вновь судьбе другую щеку. Коль выживу, прости, а не смогу, прощай. Жили-были, поживали, тили-тили, траливали. То ли были, то ли жили, траливали, тили-тили. Жили-были, жили-были, проклинали и любили, кровь за что-то проливали, тили-тили, траливали. Жили-были, были-жили, два цветочка на могиле, фотография в овале, тили-тили, траливали. Я виноват перед тобой, как ты передо мной. Так быстро вертится рябой и тусклый диск земной. Так быстро, что ни я, ни ты друг другу не видны, как черепахи и киты и прочие слоны. Нет ничего, ни нас с тобой, ни вечности, ни сна. Есть только вечная любовь и вечная вина.